По поводу заявления, то, что правый сектор должен уйти с позиции, то, да, наверное, вместе с ним уйдет и президент. Потому что если отсюда уйдет правый сектор, ребята, не делайте этой глупости. Вы просто нас тут оставите, и мы все тут погибнем. Вот. Но мы постараемся выжить и потом спросить, для чего это было сделано. Поэтому, что ему сказать? Да не уйдет правый сектор, там настоящие патриоты. Не уйдет никогда в жизни, я в этом больше чем уверен. Наверное, быстрее мне Майк Тайсон отдастся, чем правый сектор уйдет со своих позиций. Ребята, слава Украине. Ну, западу я бы сказал бы... Слышите, Путин хуйло. Это правда, ну как бы стране. Не надо ему верить и вообще надо, наверное, объединяться. И пускай Запад немножко будет умнее нашего руководства, не будет учиться на своих ошибках, Он уже смотрит на то, что здесь происходит. Все говорят, нет российских Да я сам лично эту труп переворачивал русских солдат. Поднимали документы там РФ, РФ. Я не знаю, то есть если кому-то еще мало доказательств, что враг у нас на нашей земле здесь пытается что-то у нас забрать, а в первую очередь забрать нашу боль. И очередной раз нас хочет поставить на колени. Когда я слышу от кого-то, да вот. Когда придет ко мне повестка, я пойду воевать. Так вот я уже хочу сказать, славы. что еще нужно ждать, Давайте что я. Вот. Да, сколько да, нужно да, еще должно да. умереть наших братьев. Сколько семей должно остаться уже разрушенным, чтобы все-таки мы, народ, который показал себя уже с такой вообще стороны, с которой сами мы этого не ожидали, сколько еще вот там, вот там вот люди будете там сидеть на этих диванах. вы уже должны военкоматы идти, ломать двери уже должны, там уже не, не, должно быть уже места, где, где стать где, вообще там, там должно быть просто коллапс от добровольцев. А мы видим нехватку. Врачей не хватает. Смелых ребят не хватает. Кто-то, если боится воевать, ребята, сколько есть мест, пожалуйста, водите машину. Набирайте телефонные номера, там, обзванивайте что-то, да, какая-то логистика там, в штабе где-то. Слушайте, немерено задач. Кто-то может воевать, пожалуйста, автомат в руки и, и с нами тут, на передке. Кто-то сейчас сидит там на меня смотрит, вы подумайте, вот, трусы вы или кто вы? Потому что вот мы тут стоим, посмотрите на этих пацанов, посмотрите, вот мы тут стоим, с нами оружие, все, вот мы здесь, а вы там нашим украинским женщинам должно было должно было, уже давно понять уже просто что пора ваших знакомых друзей мужиков уже им сказать слушайте кто вы трусы или мужики вставайте идите давайте, встанем тут сейчас блять 100 тысячной армии поверьте мне обосрутся а там все это гарантия просто гарантия хватит сидеть дома птп вычекать поехать сюда надо ехать, здесь находятся настоящие мужики, даже наши друзья волонтеры. И то без них никак. Они это, это наша часть. Никуда, вообще никуда. Так что, господин президент. Не надо отводить правый сектор или пытаться этого делать. Не, надо, просто не надо. Ценичный бандеры никуда, с не пьет. Це 100%. відсотків. Тим, хто придумав, що ми можемо звідси піти, нехай приїде сюди і ми вже звідси не відпустимо. Так, кстати, Кугуара, ні. Я за да, яке число сьогодні? Та вже 27-є. 27-є? 30-й камера вчора.